Добрый день, друзья! Рада приветствовать вас на канале Таро Рулит. Зовут меня Анжела, и сегодня я ваш проводник в мир тайного и неизведанного. Сегодня я подготовила для вас вот такой раскладик. Давайте вместе узнаем, что ждет вас в совсем ближайшем будущем, например, до конца месяца. Расклад общий, поэтому совпадать у всех на 100% он не может. Но прослушав его, вы обязательно найдете для себя что-то интересное. Он подходит всем, вне зависимости от социального и материального статуса, возраста или семейного положения. И будет он актуальным и тогда, когда вы его просто найдете и откроете. Поэтому расслабляемся. Можете подумать о себе, о своих желаниях, планах. И давайте разложим варианты. Вариантов у нас будет сегодня 6. На каждый из них я подготовила по маленькому предметику. Поэтому будет возможность определиться, узнать и прочувствовать свой вариант. Так, вариант номер 1. По 3 карты будем выставлять. Вариант номер 2. Вариант номер 3. Вариант номер 4. Вариант номер 5. И вариант номер 6. Так, сейчас поставим по предметику. Вот так у меня получилось. Теперь выбираем то, что чувствуем, и то, что на данный момент вас притягивает, так как сигнификатора не будет. Вариант нужно прочувствовать, что он именно ваш. И поехали. Первый вариант. Вот такая у нас интересная штучка. Стучит, гремит, на порог пустит, велит. Что? Карта сила, карта отшельник и карта колесница. Полагаю, что кто-то позовет вас в дальнее путешествие или пригласит на встречу, свидание, провести весело, дружно время. Думаю, так. Думаю, так. Явно до конца месяца вас ожидают встречи, знакомства и выход из своего привычного состояния. Еще кому-то из вас может проиграться ситуация, что решитесь записаться на фитнес, спортклуб с целью улучшить свое общее состояние здоровья или даже познакомиться с кем-нибудь. Давайте дополним, что здесь. Это действительно проигрывается как выход из зоны комфорта и борьба с внутренними страхами. Даже если вы очень долго чувствовали себя одинокими, может, никто в гости не приглашал, да и вы никому не ходили совсем долго. А вот совсем скоро ситуация изменится. И даже если очень сильно не захочется никуда идти, ни с кем встречаться, вот увидите, как звезды на небе построятся таким образом, что вы обязательно это сделаете и себе во благо. Правда? Правда. Карта Солнца. Ну так, единички. Неплохо, неплохо у вас складывается ситуация на ближайшие дни. Так, идем дальше. Идем дальше ко второму варианту. Вариант номер 2. Ракушка. Ваша ситуация. Паж мечей. Девятка жезлов. И десятка кубков. Тут
кому-то из вас проигрывается исполнение некого заветного желания. Очень долго вы о нем думали, очень долго гадали и даже, может, задавали себя вопросом, почему мне так сильно не везет? Да когда уже все это случится? А вот совсем скоро с вами вот это благостное событие, да и случится. Связано оно со встречей, может быть, связано оно с вашей семьей, с близкими родственниками, а может даже влюбитесь не на шутку. Вот считали вы себя твердой одиночкой, а тут нет. Пройдет мимо вас рыцарь на белом коне, не сможете устоять. Не сможете. Дадите волю чувствам, эмоциям и просто поплывете по течению. Думаю, что так. Думаю, что так. А ну-ка дополним. О чем тут? Туз пентаклей. Вас ждет огромная удача. И действительно, речь идет о исполнении некого вашего желания. Вы просто дождались уже всего этого. Да, больно было все это терпеть, потому что желание долго не исполнялось. Но благодаря вашему терпению, благодаря вашей светлой и чистой души, высшие силы вас вознаградят. Ну все, держите свои объятия шире и принимайте подарки судьбы. Вы этого заслужили, двоечки. Да, вот такая интересная ситуация у вас проигрывается. Да будет так. Пусть все лучшее случится с вами. А мы идем дальше. Троечки. Что у вас? Правосудие, шут и звезда. Тут проигрывается такая ситуация. Есть у вас некая способность, талант. И ранее вам никак не предоставлялась возможность раскрыться, показать ее, продемонстрировать вот все свои умения. Сейчас вы наберетесь смелости и поймете, а может осознаете, что стесняться-то нечего, что время пришло, что это именно то самое, чем вам хочется заниматься. И на удивление всем, вы заявите о своем таланте и покажете всем свою способность, которую вы долго-долго прятали. И это будет правильное решение с вашей стороны. Что это может быть? Например, вы решитесь создать некий блог на социальных страничках, да, так, чтобы можно было открыто взаимодействовать с публикой, так, чтобы вы могли себя презентовать, тем более, что вы милашки, и это точно не стоит прятать. К тому же вам есть чем поделиться с этим миром. Еще проигрывается и другая ситуация. Для тех, кто, например, состоит в неких юридических спорах. Знаете, что ваше желание исполнится, и совсем скоро все ваши вопросы решатся наилучшим образом для вас. Тут даже идет и предостережение маленькое для тех, кто собирается подписывать некие контракты или официальные бумаги. Будьте крайне внимательны. Читайте все очень тщательно. Не относитесь халатно и легкомысленно к тем бумагам, которые вам необходимо подписать. Там могут быть подводные камни, поэтому внимательно. Да, мы можем посмотреть примерно, с чем это связано. Так, чтобы подтвердить информацию. О чем у вас тут? О спорах все-таки, смотрите. Угу, о недоверии. Но все будет хорошо. Заканчивается картой Солнца, пятерка мечей, двойка пентаклей и карта Солнца. Все будет хорошо. Внимательнее и более серьезно относитесь к тем процессам, которые требуют от вас внимания, ответственности и серьезности. И тогда удача на вашей стороне. Вариант номер 3. Да, вот такая ситуация у вас.
Идем дальше. Четверки. Что у четверок? У четверок рыцарь пентаклей, туз пентаклей и десятка пентаклей. Но четверки вы зажигаете, да, в ближайшее время. Это опять удача, это дни рождения, праздники и время получения подарков. Подарков судьбы, подарков от родственников. Может, родители решатся выделить вам часть наследства. Или может кто-нибудь другой. Все три карты пентаклевые, они говорят о материалке, о том, что разбогатеете вы в эти ближайшие 2-3 недели. Не исключено, что вытащите вы счастливый билет. Попробуйте купить для себя лотерейный билет и испытайте свою удачу. Может, повезет, потому что тут все карты налицо, и они явно об этом говорят. Если вас мучает некий вопрос, ответ однозначно «да». Если вы не знаете, выбираете правильный путь или нет, естественно, правильный путь вы выбираете. Выбирайте себя, выбирайте свою семью, выбирайте то, что вам близко. Всегда в любых ситуациях, при принятии решений полагайтесь на собственный опыт и на опыт ваших близких родственников. Да, они всегда рядом, они вам помогут и поддержат в любой ситуации. Если вам предстоит дорога, тут есть рыцарь пентаклей, который говорит об этом, знаете, что она будет удачная. Да, это может быть отпуск, это может быть маленькое путешествие, но весьма значительное для вас. Оно порадует и принесет массу приятных впечатлений. О чем? О чем? О новостях, да, о приятных новостях для вас, о дороге. Да, вас действительно ждет путешествие, четверочки. Ну все, готовьте чемоданы, да, и заводите моторы. Это уже совсем скоро с вами случится. Ну да будет так. Прекрасно, прекрасно. А мы идем дальше. Пятерки. Кто загадал пятый вариант? Девятка пентаклей, четверка жезлов и карта мир. Прекрасные сегодня варианты. Да. И полагаю, что события ближайших дней удивительные для всех. Девятка пентаклей говорит о вашем прекрасном самочувствии, о том, что вы наслаждаетесь жизнью, вы наслаждаетесь всем тем, чем вас наградила судьба. По карте мир могу предположить, что вас ожидает некое знакомство где-то в пути. Может, вы запланировали некий выезд, может, за город, на дачу. Может, решили провести время с друзьями, с коллегами. Это будет отличная идея и отличное решение на ближайшее время. Да. Вы отдохнете, вы восстановите свои силы, вы отпразднуете некие свои маленькие победы, и все будет выглядеть настолько гармонично, что вы будете ощущать себя счастливыми. Да. Вы поймете, что существует высший разум, тот, который исполняет ваши желания, тот, который все видит, все слышит и вовремя оказывает руку помощи. А это важно, это важно. Еще речь может идти о неком знакомстве по интернету. Да, да, почему бы и нет. И оно достаточно стабильным будет, так как карты показывают, что оно может затянуться на долгое время. О чем пятерки у вас? Туз жезлов, да, новое начинание семьи. Так, если я говорила про знакомство, это действительно важное для вас знакомство, то, которое может перерасти в серьезные отношения. Принимайте во внимание этот факт. Но там есть какие-то вопросы у вас появятся.
по ходу. Да, что-то вас напугает изначально, но по итогу король пентаклей. Мужчина сильно закоренится в вашем сердце. И никуда вам уже от этого не деться, так полагаю. Да, торопить события он не будет, но планы на будущее у него серьезные. На будущее с вами имеется в виду. Но успехов вам, пятерки. Успехов. Хорошие события для вас. Так, шестерки. Чем порадуете? Паж жезлов, пятерка кубков и императрица. Тут проигрывается некий конфликт или разочарование между матерью и ребенком. Что-то вы не поделите. Ребенок обидится, мать прослезится, но по итогу поймете, что просто погорячились. Все эти эмоции приходящие, уходящие, а ближе, чем родной ребенок или родная мать, никого не существует. Да, да. Ну, тут про какие-то неприятности между членами семьи. Кто-то не выполнил ваши требования, желания. И вот идут какие-то разногласия. А ну-ка, о чем? Да вы урегулируете этот конфликт, даже если он и есть. Смотрите, тут проигрывается такая ситуация, что, возможно, ребенок обманет вас, да, скажет неправду, и вас это сильно обидит. Может, вы изначально промолчите, но долго не сможете терпеть. Нет. И, конечно, как старший в семье, вы решите преподать урок ребенку. Ребенок обидится, закроется в себе, да, на время, на время. Да закроется, потому что такой возраст у него, да, он обидится. Как восстановить отношения? Как восстановить? Да, оставьте его на время, оставьте. Он сам все поймет. Он, хотя и маленький по возрасту, может быть, но разумный ребенок. Да все поймет ребенок, туз кубков. Вы помиритесь и даже забудете про этот маленький инцидент. Да, неприятный для вас. Нет, все хорошо, все хорошо. Справедливость восторжествует. Видите как? Да всякое в жизни бывает, правда? И такое тоже может быть. Не исключено. В каждой семье существуют и положительные моменты, и менее положительные для нас всех. Ну, как вы понимаете, ваше будущее многовариантно. Естественно, нельзя ограничивать себя в действиях и придерживаться конкретной линии поведения. Помните, что вы творец своей судьбы, и вам решать, каким будет ваше будущее. Карты Таро могут лишь вас направить, подсказать и предупредить. Всех благ вам и до скорых встреч!